Последствия ураганного ветра устраняются. На каком этапе восстановления школы в селе Алхасты, выяснял наш корреспондент. Шахматный фестиваль «Башня Согласия» объявляется открытым. Официальная церемония прошла в первой школе Троицкого. Выборы уже совсем скоро. Расскажем, как готовиться в территориальной избирательной комиссии города Магас. С девизом «Никто, кроме нас». Праздник миллиона россиян. Сегодня вся страна отмечает День воздушно-десантных войск. Есть ли нарушения и как проходит отдых детей в лагере Эрзин, проверили единороссы и специалисты Роспотребнадзора. На канале Ингушетия время вечерних новостей. Здравствуйте. Ураганный ветер, бушевавший в ночь на 31 июля в Ингушетии, нанес значительный урон социальным и жилым зданиям. Поручение в кратчайшие сроки устранить все последствия разгула стихии дал временно исполняющий обязанности главы Ингушетии Махмуд Али Калиматов. Эпицентром стихии стали селения Цуркахи и Алхасты, где больше всего повреждена местная школа. На место выехала наша съемочная группа. О восстановительных работах расскажет Тамара Хашагульгова. Выбитые окна, оторванная обшивка и снесенная крыша – таковы последствия стихии, которая разыгралась в предгорном районе Ингушетии в ночь на 31 июля. Самые яркие следы ураганного ветра с дождем демонстрирует школа в Алхасты. Это главное и единственное общеобразовательное заведение в селе. Больше всего пострадал третий этаж. Дождем затопило 4 кабинета, 3 холла и коридор. Заменить вот этот надо будет полностью. Первой забила тревогу на утро после непогоды директор школы Лейла Костоева. О случившемся в родной школе она узнала в 4 часа утра. Ей позвонил сторож, дежуривший в тот день. Устранять последствия кинулись всем коллективом. Выбиты были стеклопакеты. Картина была страшная, конечно же. Своими силами то, что мы сделали, это в первую очередь мы спасали мебель. Мы все это вынесли там, где не капало. Долгое время капала вода из крыши, видно там. И более 2-3 сантиметров в этих затопленных помещениях и в учительской, и в 35-м кабинете, и в 42-м кабинете стояла вода. Если работники школы протерли все затопленные кабинеты и перенесли из них мебель, то более масштабными работами занимается специальная комиссия. Срочно отремонтировать здание школы в Алхасты поручено ответственным лицам в РИО главы Республики Ингушетия Махмуд Али Калиматовым. Этот вопрос стал главным на совещании в правительстве под руководством премьера Зельмахана Евлоева с участием вице-премьера Весрапила Латырова, Марет Газдиевой, главы Сунжинского района и начальника управления по обеспечению деятельности по защите населения от чрезвычайных ситуаций. Временно исполняющий обязанности главы республики Махмуд Али Калиматов дал указание срочно отремонтировать школу в первую очередь, потому что на носу новый учебный год, и до дождей, чтобы минимизировать ущерб школе, активизировать эту работу. Значит, в этом направлении мною уже дано соответствующее поручение, уже работают. Мы будем изыскивать возможности для того, чтобы отремонтировать школу. Сейчас ответственные лица подсчитывают размер причиненного ущерба и следят за ходом восстановительных работ. В нашу задачу входит подготовить школу к новому учебному году, чтобы учебный год с 1 сентября без срывов начался, чтобы дети смогли зайти в безопасное, чистое здание. И чтобы срывов, нарушений начала учебного года не произошло. Восстановительные работы в самом разгаре. Порядка 10 человек заняты укладкой кровли. Привести все в порядок и устранить весь ущерб обязали подрядную организацию, которая занималась строительством учреждения. На данный момент восстановлено электричество и пожарная система. Они уже начали демонтаж кровли,
разрушенного и начали заново делать новые кровли. Также разрушена внутренние отделочные работы, потолки и также половое покрытие. Вот. Мы планируем уже завершить сегодня-завтра, если кровельную работу мы уже начали, уже монтаж заново. Сегодня мы начали, другие, если дождь даже будет, мы как бы избежать от дождя. По словам ответственных лиц, последствия разыгравшейся стихии устранят уже в ближайшие дни. Здесь делают все возможное, чтобы школа в День знаний встретила учащихся во всей красе. Тамара Хашагульгова, Магомед Даскиев, Новости 24. 12 семьям, дома которых пострадали из-за разгула стихии, оказали помощь сотрудники МЧС. Напомню, на днях из-за сильного ветра в сельских поселениях Алхасты и Сурхахи были повалены деревья, оборваны линии электропередач, повреждены кровли, крыши домов и нарушено газо- и электроснабжение. Аварии были ликвидированы в оперативные сроки, очистили дорожные участки от поваленных деревьев и восстановили электро- и газоснабжение в селах. Как отметили в управлении МЧС, наибольший урон был нанесен селению Алхасты. Сотрудники Главного управления МЧС России по Республике Ингушетия вместе с спасателями Ингушского поисково-спасательного отряда МЧС России оказали помощь семьям, пострадавшим при сильном порыве ветра. Помощь была оказана на средства, выделенные из резервного фонда Главного управления МЧС России по Республике Ингушетия. Представители ведомства на данные средства приобрели шифер и раздали жителям. Также была оказана помощь детскому садику. 2 августа, по данным Ингушского гидрометцентра, объявлено штормовое предупреждение. 2019 продолжается. Ингушские паломники, вылетевшие последним рейсом, прибыли накануне прямо в Мекку. По приезду они совершили малый хадж-умру, после чего встали на коллективный утренний намаз в запретной мечети Аль-Харам. От священной Каабы их отделяют несколько километров. Паломники отмечают, условия, созданные для них, самые лучшие. Çünkü oylamız da berdan boğuşu kaçat tigirsin doğumlar oylamız ki de nah tigrar boğuşu boğar sabah onu birçok yaz olur. oylamız asık içiyor hikayeden oluyor çeşitli saatler oylamız da rahmalı. Ya hadmi de alamız dört işçi. Alamız ben so boğuş doğumda pers kadi bizden de oylamız da ben so da kısa o kıskaç ayven da وحسن حتى verzive işte yaham qaşdi da sen nizbalara sen uzaytra da qastım bir ozduk ozdan dozlamız da qasış biraz iyi dolaşıyor yani az eylemler geç adil xaşat hava fiskonlu işte bu adım dersi yoksa göre على بعض الظروف كابي وشد حتى عندي صور عجب حجرسن دقدر واحد وي مخشنا حديخش يرتشنا حديث واخو ديخ يشتر ديخش ويقبل يدي بوش ديخش ديزلا ديخش اشت ديخش والله بوخم بيلا ديزلا اشت الاربع عاش حاجه واخم ده فجاه ديلا ممكن حلقه مريح حلقه واحد هيك حيساب على الجهه بديخنا حيساب على الجهه يا ولا يشتر ديخش انه يشتر ديخش واش متي وقت جوشها ناخيل باش تقولش نخشي لي بيزو تقولش والله قد يصفر صداز والله وقت جو دنيا جو وقت ياتشا نخشي لي حش لي ياتشا بقول شيء لي داش حوج بس حدك دوس مثلا والله لك ما دي خصوص مصو جرجس لما نقدر ده ومثلا ده احكم وي ده حش قبل ده ما ديزر حش قبل ده مقشل دينو صبر إيمان وي الله آمين. Состояние и динамика развития ГУПов региона, какие из них самые успешные, а где ситуация оставляет желать лучшего. Эти вопросы, в числе прочих, обсудили сегодня на расширенном совещании в региональном правительстве. Ингушский агропромышленный комплекс называют ведущей сферой в регионе. Оно и понятно, у нас сельских территорий куда больше, чем городских. Но как сделать АПК также успешно развивающейся? И какую поддержку нужно оказать? На встрече озвучили несколько предложений. Слово Рине Тичоевой.
Финансово-хозяйственная деятельность государственных унитарных предприятий – это один из основных вопросов, которые поднимают здесь на совещании агропромышленной комиссии Ингушетии. Собравшиеся здесь участники уверены, ГУПами в последние годы не предпринимались никакие решения для того, чтобы увеличить количество поголовьев, причем стоят большие задолженности перед кредиторами, поставщиками и финансовые задолженности перед работниками. Собравшиеся в зале специалисты в области агропромышленного комплекса уверены, что хозяйствующие субъекты нужно выводить из кризиса, выработать специальные программы, оказать государственную и региональную поддержку. Словом, новую стратегию управления финансово-хозяйственной частью ГУПов. Председатель правительства Зелимхан Евлоев уверен, смена руководства не решит проблему, долги слишком большие. Мы видим, что наши государственные унитарные предприятия, если мы смотрим таблицу кредиторка-дебиторка, то нету сегодня здорового хотя бы одного предприятия, что очень плачевно. Объяснений больше, а предложений, как выйти из сложившейся ситуации, нет. Алханчурская, вы верно цифры озвучивали, кредиторка 58 миллионов. Апаха-Нестерская 89 миллионов. Берка 7 миллионов. Дружба 44. Атлас 34. Зори Кавказа 20 миллионов. ГУП Аскана 105 миллионов. Еще в 2002 году в Ингушетии предпринимались меры по налаживанию работы ГУПов. Со временем появились новые проблемы. Сегодня многие государственные унитарные предприятия работают себе в убыток. По мнению собравшихся, хозяйства, которые имеют 1500 гектаров земли, нерентабельны. В Ингушетии ранее была организована рабочая группа, которая проверяла хозяйственную и финансовую часть ГУПов. Отчет представил начальник отдела агропромышленного комплекса и природопользования аппарата правительства Ингушетии. Площади пашни ГУПов под посевом за период с 17 по 18 года увеличились на 5524 гектара или на 45%. Основное увеличение произошло за счет прироста посева озимой пшеницы, кукурузы на зерно, подсолнечника. По данным отчетам 29 СХ в 2017 году валовый объем всего урожая составил 286 429 центнеров. В 2018 году валовый объем всего урожая составил 379 193 центнера. Помимо прочего, многие ГУПы сегодня ориентируются на развитие животноводства, разводят крупный и мелкорогатый скот. Общие показатели в 2018 году составили 6235 единиц. Крылья 155 голов, овцы и козы 4734 головы, лошади 96, пчелосемей 1250 единиц. На 1.01.2019 года общее поголовье уменьшилось на 2304 единицы и составило 3931, в том числе КРС на 113, то есть там 20 чем-то коров съели. Овцы и козы 2529, лошадей 39, пчелосемей 1250, как были, так и остались. Показатели прироста животноводства уменьшились в этом году. Отсутствие финансовых средств не позволяет предприятиям развиваться. Министр сельского хозяйства и продовольствия Ингушетии Хизир Галаев отметил, что ГУПы нуждаются в помощи. Но, несмотря на проблемы, некоторые показатели все же достигнуты. Анализ работы за 2018 года предприятий получено следующий результат. Производство продукции растениеводства стоимости уровня составляет 267,5 миллионов рублей. Производство продуктов животноводства составило 12,9 миллиона рублей. Производство всей сельскохозяйственной продукции составило сумму 285 миллионов рублей. Выручка от реализации всей сельхозпродукции составляется 271 миллиона рублей. Себестоимость сельскохозяйственной продукции составляется 250 миллионов рублей. Нужно взвешенное решение реорганизовать ГУПы или начать реальную поддержку по минимизации задолженности, отметил исполняющий обязанности заместителя председателя правительства Исрапил Атыров. Из 14 ГУПов у нас положительного ничего нет. Из года в год мы сеем озимые, яровые, получаем то, что получаем, кредиторка растет, никто за это не отвечает. На конец года анализ хозяйственной деятельности ГУПов не проводится. Никого не снимается
занимаемых должностей за такие-то промашки. И с года в год вот это все набирается. Заместитель председателя экономического совета при главе Ингушетии Умалат Лянов отметил, что нужно выработать систему по ведению хозяйства. Регионам нужно четко знать, каких показателей они хотят добиться, и просчитать заранее убытки. 9 зон. В каждой зоне, значит, свои культуры подходят. Если в Молдавии нельзя заниматься картофелем, фонды счастья нет. А кто это скажет? Кто нам подскажет? Поэтому, если мы по-умному, взяв голову в руки, будем думать, в течение 15-20 лет мы будем себя приводить. В конце совещания собравшиеся отметили, что уже в ближайшее время нужно решить сложившуюся ситуацию, поэтому все предложения будут рассмотрены. Лина Цычоева, Адам Далаков. Новости 24. Всероссийский шахматный фестиваль «Башня Согласия» объявлен открытым. Официальная церемония состоялась сегодня в стенах первой школы сельского поселения Троицкое. Для зрителей и почетных гостей подготовили насыщенную концертную программу, выступления артистов ингушской эстрады и, конечно же, лезгинка. После торжественной части состоялась первая партия главной суперигры фестиваля – товарищеский матч между Эрнесто Инаркиевым и Сергеем Корякиным. На открытии уже 4-го шахматного фестиваля присутствовала и моя коллега Амина Бокова. Открывают 4-й всероссийский шахматный фестиваль «Башня Согласия» воспитанники Дома культуры Троицкого. В этом году фестиваль впервые проводят в первой школе сельского поселения, которая признана лучшей в республике по преподаванию шахмат. В зале почетные гости. Это самый молодой гроссмейстер в мировой истории Сергей Корякин. Высшее звание в шахматном мире он получил в возрасте 12 лет, за что и был внесен в Книгу рекордов Гиннесса. На фестивале «Башня Согласия» Корякину предстоит сразиться в интеллектуальной битве с другим не менее известным гроссмейстером, чемпионом Европы Эрнесто Инаркиевым. Перед суперигрой двух шахматных гениев гостей фестиваля приветствует депутат Государственной Думы от республики Алихан Харсиев. Сегодня развитие шахмат для любого региона, для нашей республики, тем более, я считаю, это очень важное направление. Если мы здесь сможем человек 50 сделать шахматных мастеров вот, с помощью нашей программы, которая вот, с помощью Эрнеста Инаркиева, фонд Тимченко и всем, кто нам помогает, Костя, вот, ребята все приезжают, они уже как дома у нас. Поэтому всем мы благодарны, всем большое спасибо. Гроссмейстеры занимают свои места за столом. Открывает партию Сергей Корякин. В зале мертвая тишина. Ничто не должно отвлекать гроссмейстеров от игры, тем более в соседней аудитории. Для всех собравшихся, а также для интернет-слушателей. Партию комментирует известный на весь мир шахматный тренер, международный мастер и по совместительству журналист Владимир Барский. Ну, можно сейчас пойти H6, все-таки разменять этого коня на E4. А другой план еще интересный, это пойти, например, в ладья b8 и потом b5 пытаться провести. b5, а потом, может быть, c4. Одновременно с товарищеским матчем двух чемпионов в рамках фестиваля «Башня Согласия» продолжается и детский турнир «Шахматная лига СКФО». Ребята состязуются уже 3-й день, пока лидирует команда из Северной Осетии. Я сыграла 3 партии, из них все выиграла, и команда тоже идет на максимальный балл. Соперники были сильные, в шахматах слабых не бывает, и мне очень понравилось и обстановка, и все. Мы с мужем сегодня пришли поболеть за своего сына. Он занимается шахматами уже 4-й год. И вот сегодня, и уже 4-й день мы болеем за него, держим кулаки. Впечатление замечательное, особенно сегодня, когда мы увидели Сергея Корякина. Прям для детей это была такая отдушина перед началом. Конечно, это для них такой стимул увидеть гроссмейстера, который в 12 лет, самый молодой гроссмейстер, который вошел в Книгу рекордов Гиннесса. Сынуля мы прям обрадовался. Надеемся, ждем победы. Спустя 50 минут заканчивается первая партия, сыгранная между Эрнесто Инаркиевым и Сергеем Корякиным. Счет 0-0. Первая партия обоюдоостро протекала. Преимущество сначала было у Сергея, потом у меня. Оба не воспользовались. Это был реальнейший шанс на победу у обоих, и партия завершилась ничью.
Вот. Я хотел бы отметить, что важно очень, что фестиваль проходит в Троицке. Первый раз у нас здесь проходит. Очень интересно в стенах этой школы играть рядом с спортклубом Ади Ахмед. Мы оба старались играть бескомпромиссно, оба, можно сказать, жертвовали, играли на победу. Вот. Ну, в какой-то момент черные допустили ошибку, у меня была совсем выигрышная позиция, но я чуть-чуть расслабился, а Эрнесто, наоборот, воспользовался всеми шансами, которыми я дал, и даже более того, то есть в какой-то момент уже у него стала выигрышная позиция, но уже я попытался собраться и защищался хорошо, ну, хотя, конечно, он должен был доводить до победы, но так или иначе мне удалось соскочить, партия завершилась в ничью, в общем, очень веселая, с одной стороны, но с другой стороны, конечно, не безошибочно. Они разыграли очень острый вариант, причем, насколько я понимаю, Эрнесто удивился его соперника дальше, и он все время искал самое острое продолжение, пожертвовал пешку. Дальше, как мне казалось, перевес был у Сергея Корякина, хотя вот сам он, когда рассказывал о партии, этого не подтвердил, он считал, что позиция очень сложная, обоюдоострая, а потом Эрнесто ошибся, и у него, очевидно, было проиграно, но он боролся, искал шансы на очень коротком времени и обманул Сергея. Сергей, как бы, все переменилось на 180 градусов. Уже у черных стало выиграно, у Эрнеста Инаркиева, но в цейтноте уже на последних секундах Корякин проявил цепкость и как это ему свойственно, и спасся. Ну, то есть такая обоюдоострая ничья. Напомню, фестиваль «Башня Согласия» продлится до 4 августа. В его рамках проводится и детский турнир «Шахматная лига СКФО» и взрослый на кубок Ади Ахмад по быстрым шахматам. Ну а ключевым событием фестиваля станет товарищеский матч между Эрнесто Инаркиевым и Сергеем Корякиным в главной достопримечательности столицы Ингушетии на «Башне Согласия». Амина Бокова, Магомед Белакиев, Новости 24. 8 сентября в единый день голосования в Ингушетии пройдут выборы депутатов в органы местного самоуправления. В республике действует 10 избирательных комиссий. Это региональный избирком и 9 территориальных избирательных комиссий городов и районов. Участие в выборах по региону примут более 200 тысяч избирателей. Регистрация кандидатов уже завершена. За предварительной работой следит специальная комиссия. О том, как идет подготовка к выборам ТИКа города Магаз, расскажет Жаридат Халухоева. В сентябре этого года истекает срок полномочий всех представительных органов муниципальных образований республики. Они были избраны еще осенью 2015 года. Сейчас отдельные кандидаты и активисты партии уже подали свои заявки и регистрируются в территориальных избирательных комиссиях. Только в Магасе их 49. Они представляют 5 региональных партий. Срок окончания приема документов был до 24 июля до 18 часов вечера. Все документы представлены 6 общественными объединениями, политическими партиями. Из них одну аннулировали вышестоящая политическая партия решением. Теперь заверено у нас 5 региональных отделений политических партий. Это «Единая Россия», КПРФ, ЛДПР, «Справедливая Россия» и партия «Рост». Календарный план работ в ТИКе уже разработан. В настоящее время избирательная комиссия проверяет представленные кандидатами документы на предмет их полноты и соответствия требованиям законодательства. Возвращается список кандидатов с указанием, естественно, наличия таких нарушений. Они указываются просто. Там и судимость указывается, и на коррупцию, и так далее. То есть соответствующие органы занимаются своей работой. В зависимости от того, куда они были предоставлены, указывается, каковы есть там нарушения. Для Заримы Нальгиева это первая предвыборная кампания. На ответственной должности секретарь Магасского территориального участка уверена, выборы в городской совет – это большое событие в жизни всей республики. Потому ни один житель не может остаться в стороне. Каждый, понимая, что на них лежит большая ответственность, должен выбрать, по их мнению, самого достойного. Воспользоваться правом голоса они смогут на 4 УИКах. За их готовностью будет следить специальная рабочая группа, куда входят представители ТИКов, сотрудники МВД, МЧС и глава администрации, где расположены участки. Работа в участковых комиссиях начнется за месяц до дня голосования, то есть 8 августа. Но так как они находятся у нас в
школах в основном, то люди сейчас на местах, они подготавливают потихоньку помещения. Один из избирательных участков под номером 302 развернут в лицее и детском саду. Несмотря на то, что официальный старт подготовки начинается только 8 августа, здесь уже практически все предусмотрели. Комната для молитвы, матери и ребенка и медицинский кабинет. Выборы в лицее пройдут не первый раз, так что с условиями и обязанностями предвыборной кампании избирательная комиссия в составе 9 человек хорошо знакома. Были выборы президента Российской Федерации, у нас была даже онлайн прямая трансляция, и мы хорошо справились с этой работой, ни одного замечания мы не получили. Также выборы, предварительные выборы, праймерис для Единой России, также эти выборы мы провели, все на уровне. На сегодняшний день количество избирателей на участке номер 302 насчитывается 848 человек, в том числе маломобильная часть населения, которые по состоянию здоровья не смогут прийти на пункт голосования. Для них подготовили 3 выездные урны. Особое внимание уделят и вопросу безопасности. На всех участках будут дежурить сотрудники правоохранительных органов. Обязательным условием является и наличие металлоискателя. На днях были проверки по всем общеобразовательным школам, по антитеррористической направленности, по пожарной безопасности. И в дальнейшем будут проведены такие проверки до дня голосования. Что касается подготовки членов участковых комиссий, то ведется сейчас семинар у нас проходят еженедельные совещания. Мы обговариваем с ними некоторые моменты изменений в законодательствах, выслушиваем и их вопросы. Избирательский электорат Магаса насчитывает свыше 3000 человек. Как и избирательная комиссия, они внимательно следят за списками кандидатов и тщательно обдумывают, кому отдать свой голос. Ведь от их выбора зависит будущее родного города. Баннеры висят уже достаточно давно, так что я думаю, все уже в курсе, что именно в сентябре будут выборы. И я думаю, что все-таки нужно прийти и проголосовать. Надеюсь, что кандидаты, которые будут выступать, и те, кто пройдут эти выборы, они, как и дают обещания, будут их сдерживать. И будут некоторые изменения в плане инфраструктуры, надеемся. Надеемся на создание, как и все, на новые рабочие места. И чтобы чувствовалось, что жизнь облегчилась и улучшилась. Приходите на выборы 8 сентября. Не оставайтесь равнодушными к судьбе своего района и республики в целом. Шарадат Хулухоева, Адам Далаков, Новости 24. Сегодня вся страна чествует отважных, сильных духом людей, которые хранят традиции своих предшественников и живут с девизом «Никто, кроме нас». День воздушно-десантных войск – праздник миллиона россиян и одно из самых ярких событий начала августа. Встреча ветеранов ВДВ прошла сегодня на мемориале памяти и славы в Насыркорте. Поздравления и приветственный адрес виновникам торжества от Общественной палаты республики зачитала представитель ведомства Елена Азарова. Пожелала собравшимся крепкого здоровья, счастья и благополучия. Символично, что встреча состоялась у памятника Василия Маргелова. Каждый год, как и сегодня, десантники приходят отдать дань памяти не только основателю воздушно-десантных войск, но и увидеться со своими боевыми товарищами, с которыми несли и несут службу. Задней скорости Ахамхали Шалжуас, десантник. Он должен всегда быть впереди. Халуату, это все для него беспрекословно. Ахамхал Диждаксан, одним словом. Десантник халвес, сатугу шалвес, сабри халвес, сделал улук дол шалвес, куна халвес, одним словом. Десантные войска, дикхетерсон, служит где-то, самые боевые военнослужащие, десантные войска. Нравится Дурсун, туда, я туда хотел, и туда, и Афганистан хотел именно. Те времена. И как я хотел, и десантные войска попал, и Афганистан попал. От Ингушетии на форум Машук-2019 зарегистрировалось 412 человек. А общая квота на республику составляет 240. В преддверии форума комиссии до 5 августа предстоит отобрать лучшие проекты, авторы которых получат путевку на участие в Машуке. В настоящее время на суд экспертов уже представлено 140 проектов. Они касаются сферы здравоохранения, образования, социальной сферы, межнациональных отношений и других вопросов. Напомним, ежегодный форум Машук пройдет в Пятигорске с 9 по 30 августа.
отдыха. В нынешнем году он состоит из 3 смен и пройдет под лозунгом «Про Россию, про тебя». В мероприятии примут участие более 3000 активистов. Более 14 тысяч школьников отдыхают в детских лагерях Ингушетии в период летних каникул. В оздоровительной кампании задействованы 4 стационарных лагеря отдыха имени Комарова, курорты Ингушетии, Нефтяник и Эрзей. Последний расположен в живописном Жайрахском районе Ингушетии. Есть ли нарушения и как проходит отдых детей в этом лагере, проверили представители регионального отделения партии «Единая Россия» и специалисты Роспотребнадзора. Оценили условия отдыха и, конечно же, пожарную безопасность. Дана Плиева с подробностями. Никаких посторонних на кухне, кроме персонала. Заходите только в специальных халатах. За санитарным состоянием пищеблока заведующая Людмила Цицкиева следит строго. Готовит только в перчатках. Ежедневная уборка, раз в неделю генеральная. Комиссию интересует каждая деталь. Есть ли горячая вода, нет ли битой посуды, правильно ли расставлены все продукты на складе. Нарушения есть, но они незначительны. Этим вот лет прежде, да. Нужно подписать. Хорошо. Он, по-моему, будет подписан. Желательно на деревянных полках, но можно и там. Нет, здесь мы только режем. Полки храним вот. Храните тут, да? Нет, вот весь хлеб спечен. Проверка в детском лагере Эрзи проходит под строгим надзором ингушских единороссов в рамках федерального проекта «Народный контроль». К проверке подключились и в Роспотребнадзоре. С общепита начали неспроста, ведь несоблюдение санитарных норм чревато отравлением, а на кону здоровье детей. В первую очередь проверяют все необходимые справки и лицензию. По словам Людмилы Цицкиевой, за все 12 лет ее работы не было ни одного случая отравления. Вся продукция местного производства, так что о какой-либо химии и речи быть не может. В рацион обязательно включены овощи и фрукты. Кормят 5 раз в день. Завтрак, масло, сыр, каша какая-то. Обед обязательно свежие овощи, потом первое и второе что-нибудь, или мясо, или курица. Ужин, салат овощной и что-то мясное. Чай, сок, соответственно. И в 9 часов у них поздний ужин. Они заходят, пьют горячее молоко и горячие булочки. На случай отравления или плохого самочувствия ребенка в лагере работает медпункт. Вторая точка проверки. За активным отдыхом ушибов и ссадин не избежать, но их всегда можно обработать. В аптечке есть все необходимые медикаменты. Данные детей и их медицинские карты хранятся в отдельных папках. Все документы я распределяю по отрезам. И отдельно вот у меня вот там у меня. Пожарная безопасность для проверяющих на особом контроле. Поводом для этого послужила трагедия в Хабаровском крае, где в результате пожара в детском лагере погибли 4 детей. Чтобы избежать несчастных случаев, нужно быть всегда начеку, знает Шамиль Аушев. В каждом корпусе, в каждом отсеке есть пожарные щиты, во-первых, пожарные рукава. На каждом здесь есть кнопка пожарной сигнализации, огнетушитель, везде разложены инструкции, план эвакуации, и есть в том коридоре расписан план эвакуации. В случае чего у нас есть эти сигнальные точки, чуть что они работают, везде. Пожарные выходы тоже все время работают, они освещают. В лагере создана и своя пожарная дружина. 6 человек на постоянной основе проводят беседы с ребятами о мерах безопасности. А на случай ЧП у них есть рации, чтобы связываться друг с другом. Детская здравница расположена высоко в горах, и мобильная связь тут не ловит. Но за все 20 лет в лагере не зафиксировано ни одного случая пожара, делится Мухтар Цуров. Замдиректора работает здесь со дня открытия. Все мы проинформированы, проводят инструктаж с заездом детей по противопожарной системе. Ведутся беседы, объясняем от А до Я. Мы инструктируем, нас инструктируют и привлекают силы, которые приезжают специально, чтобы минимизировать пожарные. А недавно в лагере МЧСники даже провели пожарно-спасательные учения. С детьми еще раз провели профилактическую беседу, как стоит вести себя при пожаре. Эти правила хорошо уяснил и Мансур Костоев. Если сразу идет пожар, надо посмотреть, где-то есть огнетушитель. Взять надо огнетушитель и сразу надо провести на пожар. Есть там рычаг, нажимаешь его и сразу же там ходит пар и ты тушишь пожар. А если рядом нет огнетушителя, что нужно? Если рядом нет огнетушителя, надо руки подкрыть к носу, к руке и дышать, чтобы газ не пришел к тебе. Еще есть такие специальные маски огнеопасные, а их надевают. Сначала берут 2 корточки, одевают ее за шею, затем на голову, и ты дышишь. Еще есть специальная форма.
Вслед за пожарной безопасностью и проверка помещений. В каждой комнате проводится ежедневная уборка. Корпуса зданий не выше 2 этажей. Санузлы оборудованы всем необходимым. По всем пунктам не выявлено ни одного нарушения. В данном учреждении есть все для наших ребят, для активного, дружного, здорового отдыха и, конечно же, с такой ноткой исторического познания, где ребята проводят и экскурсионные выезды у них, так сказать, музей под открытым небом. В дальнейшем это, конечно же, по инфраструктуре данного объекта, это бассейн, но это все в планах есть, все это упирается в финансирование и надеемся, что из года в год здесь база будет улучшаться. В детском лагере отдыхают в 3 потока, в каждом из которых по 450 детей. В лагере созданы все условия для активного и веселого отдыха. Танцы, песни, вечерние дискотеки, обширные экскурсии к башенным комплексам и живописным памятникам. Мне тут очень нравится. Тут очень много интересного. Мы ходим на поход, экскурсию, изучаем окрестности, занимаемся каждый день разными играми. Ты первый раз здесь в лагере? Да, первый раз приехала 3 дня назад. В лагере так-то интересно, там дискотеки бывают вечером, устраивают их, там песни можно заказывать. Питание тоже хорошее, и мне здесь нравится больше. Региональное отделение партии собирается провести проверку во всех летних детских лагерях Ингушетии. В республике их 4, один из которых в Малгобеке единороссы уже проверили. На очереди еще 2 – детский лагерь на курорте Арамхи и Комарова. Дана Плиева, Асхабила, Киев, Новости 24. Магомед Тагир Ханиев завоевал золотую медаль на юношеском первенстве мира по вольной борьбе. Он выступал в весовой категории до 51 килограмма. Соревнования проходили в Болгарии. В финале наш спортсмен одержал победу над Жахангиром Ахмаджановым из Казахстана со счетом 10-5. Магомед Тагир Ханиев выступает в двойном зачете Дагестан-Ингушетия, спортклуб «Кушт». Ну а сейчас время анонса. В субботу в эфире национального телеканала смотрите еженедельную информационную программу «Новости СКФО» с Делимханом Калоевым. Итак, завтра в 21:00 вы увидите. Ингушский прохладный воздух сменился аравийским, сухим и тропическим. Хадж 2019. Паломники из Ингушетии отправились к святыням ислама. Не жизнь, а малина. Урожай целебной ягоды и плантации высшего сорта. Ну как вообще урожай? Удался в этот раз? Удался. Достаточно забить. А вкусная она? Попробуйте, очень вкусная. В Ставропольском крае начали собирать малину. Направление – космос. Сатурн-1. Промышленный гигант начал свое вращение. Мощность только в первой очереди составляет 1200 тонн переработки зерна в сутки. А при полной загрузке предприятие способно будет реализовывать 2400 тонн. Мукомольный комбинат Ингушетии вновь запущен. Женщина-кошка. 200 пушистых питомцев могут остаться без дома. Почему не оценили душевного порыва? Да, машины постоянно туда-сюда едут, а кошки мешают. Они, ничейные, брошенные, больные. Притом они очень умные, поверьте мне. Любовь у них безусловная. Люди, даже мама любит по-другому. Жительница Черкесска готова отдать своих котят в добрые руки. Назад в прошлое. Здесь археологи обнаружили уникальные памятники находкам более 1 миллиона лет. К примеру, 900 тысяч лет назад здесь текла река. В Акушинском районе Дагестана найдены стоянки древних людей. Об этом и не только расскажут новости Северного Кавказа. Наш выпуск на этом завершен. Оставайтесь на национальном.